Уважаемые коллеги, сегодня мы в гостях Касумкентской средней школы номер 2. Цель нашего посещения, мы буквально в ближайшее время после съемок, которые мы провели сегодня, у нас ожидается проведение видеоконференц-связь со всеми школами, с участием участников приготовления горячей пищи для наших подростков с 1 по 4 класс. И это делается для того, чтобы у нас была качественная, здоровая пища, здоровое питание детей. Но это контролируется, соответственно, нашими ведомственными министерствами. Соответственно, и партия «Единая Россия» возглавляет эту процедуру. Соответственно, после этого мы хотим провести для наших специалистов обучающий семинар. И это будет выставлено на сайте управления образования, на сайте района, чтобы каждый мог посетить, посмотреть и провести для себя обучение. Но цель, прежде всего, заключается в том, чтобы, в последнее время, наверное, слышали и видели, там в некоторых районах, городах, там были случаи отравления детей этой пищей. Это делается для того, чтобы обеспечить контроль со стороны родителей, со стороны общественности, со стороны учителей, коллег наших. И во главе этого всего этого должны стоять наши классные руководители и, конечно же, руководитель школы. Сейчас мы видим, что в этой школе проходят большие изменения, кадровые изменения, там вообще морально-политический климат, психологический климат меняется. Но цель появления в этой школе является тем, что здесь хорошее современное оборудование, здесь соблюдается порядок, здесь соблюдается рацион, здесь соблюдается меню и так далее. Все эти случаи нашей жизни, с чем мы сталкиваемся, соблюдаются в этой школе, во всех школах, но именно в этой школе поболее. Поэтому цель наша, нас в последнее время и вообще наших руководителей волнует случаи, когда мы должны проводить анализы рисков и контрольные критические точки. Такое понятие появилось, это в связи с введением новых санпинов. Есть моменты, когда контроль должна осуществляться со стороны медицинского работника и руководителя школы. Я вам сегодня привез чек-листы тоже, это первый раз в вашей школе, в других школах их нет, но, соответственно, после проведенного нами семинара в форме ВКС эти листы появятся у вас тоже. Я бы хотел, чтобы медсестра ознакомилась с этими документами, и, соответственно, эти документы должны быть в ходу буквально начиная с завтрашнего дня. Мы хотим сказать спасибо за хорошую школу, которая нам построена в этом районе. Мы долго ждали эту школу. В этом школе у нас все оборудование, все хорошо, в том числе и столовая. Горячее питание у нас соблюдается, все гигиенические нормы горячее питание. Столовая у нас оснащена всеми оборудованием. Для обеспечения обучающихся мы все делаем для горячего питания. У нас свое меню, ежедневное меню, а также 10-дневное меню. Всем санэпид этим согласны. Так мы набираем пробы меню согласно этим рекомендациям, ежедневное меню. А также продукты получаем мы, хорошие качественные продукты, сертифицированные. Мы требуем у них всегда сертификаты. И все хорошо получаем, мы все хорошо готовим. Мы благодарны всем нашим коллективу, организованно все классные руководители своими детьми приходят вовремя, кормят детей, и все хорошо организовано. Также хочу сказать несколько благодарностей от имени родителей и коллектива школы в адрес правительства Республики Дагестан, главы Сулейман-Старского района Абдулмаду Муталибову Наримановичу Бессудиновичу за такую замечательную школу. Новое здание школы стал своеобразным подарком всему педагогическому коллективу, учащимся родителям и жителям микрорайона. Введение в меню этих наших национальных блюд. Да. Как часто соблюдается в этой школе это национальные блюда? Какие блюда нравятся детям?
Мы обычно всегда, не всегда, но мы включаем рацион. Там, например, пшеничную кашу, они очень любят дети, готовим мы. Также плов, лезгинский плов, это готовим, голубцы готовим, хинкал у нас готовим. Ну, дети очень хорошо кушают. За 61 рублей сейчас хорошо мы детей кормим, получаем витамины. Компот, свежих фруктов, да, сейчас из сухофруктов мы готовим, яблоки, мандарины, все витамины мы даем. Когда остается у нас 61 рублей, у нас хорошее питание, много остается, мы эту еду даем для малообеспеченным детям, социально защищенным детям, 5, 6, 7 классы. Получается туда. У вас есть утвержденный список или вы? Утвержденным директором у нас список, и мы сами организовали, социолог, психолог, организатор и наша школа, коллектив классных руководителей. Ежедневное меню 800 граммов почти что идет. Да, на первое блюдо у нас идет 250 граммов, на второе блюдо 150 граммов гарнир и 50, от 50 до 70, смотря от рациона, у нас уходит мясное мясо, или там курица, или мясные изделия. В связи с тем, плюс еще компот, плюс салаты, плюс фрукты, у нас выходит 850 граммов. И этих маленьких детей, они не могут 800 граммов за один раз питаться этим. Они сами по выбору выбирают, что остается, которое по выбору не трогано. Эта школа, именно мы хотим пример всем представить, что в этой школе проводится, что малозащищенным детям выдают это. После, как кормили учеников первых, четвертых основных, идет питание малообеспеченным семьям. Вы здесь в школе кушаете, в столовой? Да. Да? Каждый день? Да. Вам нравится питание? Да. Что именно вам нравится? Мне нравится пюре с мандариной. Как? Пюре с мясом. Пюре с мясом? Пюре. Пюре с мясом. Ага. И еще какие блюда? Чай. Чай. Компот. Макароны. А вы, например, говорите даже нашей тете, чтобы что-то вы хотите, чтобы она приготовила, могла приготовить? Да. Что, например? Вермишель с зеленью. Да. Это нравится вам? Да? Молодцы. А что не нравится из питания? Нет. Что есть такое, что не нравится? Да? Вот хлеб, вот эти блюда достаточно бывает для вас? Сытные блюда? Да? А какие пожелания у вас, чтобы улучшить эту работу? Что бы вы хотели, чтобы лучше было? Чтобы вирусы не попали. Все, вирусы погибали. Вы же моете руки? А перед едой вам говорят, что надо мыть руки? Да. А с чем вы руки моете? С мылом. Каждый день? Да. Спасибо. Молодцы.